Магазин знает, почему скрипит твой ремень, и молчит об этом. Первое. Скрип нового кожаного ремня – это не брак. Кожа пересушена еще на заводе. 90% людей несут ремень обратно в магазин. Зря. Второе. Магазин знает причину. Одна капля льняного масла на изнанку ремня, и скрип исчезает навсегда за 10 минут. Это не секрет, но тебе его не скажут. Третье. Льняное масло стоит 150 рублей в аптеке. Наноси пальцем, втирай 30 секунд. Кожа оживает, ремень служит вдвое дольше. Хочешь знать больше о стиле? Телеграм в шапке профиля.